всем привет! Очередной выезд у нас. Хотим попробовать переехать ручей. Сейчас посмотрим. Утонет, конечно, но попробуем лебедкой вытащиться. Надо лебедку размотать сначала. Валер, иди сюда, трос тяни. В натяжку держи. Все, стой. Все, не рой, не рой. Не рой. Давай, заматывай. Я бампером уйду. Сейчас он тебя вытащит. Давай, давай. Да тяни, Вале. Зачем? Там открыто же, я открывал. Давай пульт мне. Включенный? И ты также, Амил, этот, натянули, раз сцеплением. Ты переключил ее? Да. Пошла. Ну тогда-то ты в хлеще здесь запоролся, да? Колесо, погоди. Колесо мне надо набить. Колесо у тебя нормальное, оно сейчас само это. Подожди, подожди. Старайся руль туда вывернуть. Погоди, погоди, не спеши. Стой, Амил, стой, бампер загнуло. Сейчас колесо прорежешь. Надо его выгибать. В общем, сейчас выйдет и выгнем бампер. Так руками никак, слишком толстый он. На лебедке выехал. Ну все, сейчас тут осталось немножко делов. Вылез. Отцепляй, Валер, лебедку. Не. Валер, и тащи его вот за это бревно. Вот сюда, за низ. Сейчас как раз тут угол позволяет. Открутилась? Все, ребят, короче, лебедка не пошел бампер. Он вообще здоровый, я не знаю, чего это. Серьезный тут металл. Вот. А рывочком зацепили, дернули, и он сразу выпрямился. Дома потом его подрежем, и все будет получше. Все. Не будет такого большого света. Переезжаем ручей обратно. Уже по накатанной траектории. Сейчас, конечно, и лебедку не размотали.
Сейчас лебедочку размотаем и выскочим назад. Все, жопа у нас утонула маленько. Ну сейчас попробуем вытянуться. Полный салон воды. Да? Глушак опять отвалился. Из глушака, смотри, даже вода идет. Сейчас этот размотаем, назад немножко сдай. Это что такое? На глушак отвалился, чё? А вот это что? Вытащил. По лесу немножко прокатимся. Колея здоровая, тракторная. Мостами жарко. Но почти приседает. Воды в лесу вообще дофига. Ручьи текут. Глушак у нас все отрывался, так мы его изогнули и сняли нафиг, а то заколебал вообще.